Называется «Легенда о домбре». Наш любимый музыкальный инструмент. В былые годы на степных просторах жил хан могучий, сын был у него. Гордился хан, мол, нет храбрей батыра, и с этой гордостью жилось ему легко. Но враг однажды посягнул на степи, хан вынужден был сына не спаслать. Войска ушли, и хан сказал: о смерти приказываю всем теперь молчать. Мой сын вернется, он вернется, знаю. Но если скажут, что ему конец, такому смельчаку рукой своею я в рот волью расплавленный свинец. И вот пришло известие народу: от тяжких ран в бою погиб юнец. Но кто осмелится владыке такую сообщить плохую весть? И он нашелся, старый, мудрый воин, схватил домбру и, голову склонив, поближе подошел к золотому трону и молвил: я хочу сыграть мотив. И начал он, и струны зазвенели, в сердцах щемились боль, любовь, тоска. И понял хан, о чем домбра запела, и покатилась по щеке слеза. Старик сыграл, в груди душа сжималась. Ответил хан: я понял, о старик, о смерти сына мне домбра запела, но как сдержать мне слово? Подскажи. Ответил тут мудрец: я не виновен. Домбра сказала: разбирайся с ней. И дал домбру, а хан залил без слова на торс ее расплавленный свинец. Из века в век, с тех самых дней прошедших, изнеможенно, со свинцом в груди, звенит домбра, и нет в степных просторах рассказчика милей, чем две струны. Все мы любим Родину. Родина у каждого человека одна, своя, которую